Всем привет, ребят, с вами я, Love. Я уже записываю этот ролик в 2 часа ночи. Не сплю, конечно, впадлу спать. Это разговорный ролик. Хочу вас поблагодарить за 10 тысяч. Ой, 10 тысяч. В голове Честер просто сейчас. Спасибо за 10 подписчиков. Я рассказал о своем ТикТоке. Ну, ТикТок у меня там всего лишь почти 100 подписчиков. И надеюсь, когда-то мы добьем такую же цифру, только уже на ютубе. Если что, мой тикток это собака funny.funny31. Если вам интересно, заходите, там у меня всякие приколы, видео залетают по 1000. Вот. А вам очень спасибо большое за 10 подписчиков. Я вот решил сделать вот такой вот разговорный ролик. Конечно, он будет не очень долгий, но зато выложится сразу. И, конечно, кстати, кайфовый костер на заднем плане. Это, конечно, видео. Вот. А я все-таки ищу еще Тиму. Для Пани 10к на Честере. Я сегодня просто играл, я слил нафиг. Но сейчас вернул. Я хотел по 35 ранге, но что-то уже впадло, как-то настроение пропало. Апаться и все такое. Ну, за сегодня, может, завтра подниму тоже 2к. И будет у меня уже 6 косарей, получается. Вот, и так постепенно. Надеюсь еще то, что мы когда-нибудь апнем. Добьем хотя бы 50 подписчиков. Для меня будет это очень большая цифра. Вот, спасибо вам большое. Ну, а я пойду, наверное, спать, либо играть. Всем пока-пока, друзья. Завтра выйдет ролик, наверное, какой-нибудь, не знаю. Если не выйдет, то, знаете, я апаю Честера. Может быть, выйдет, как я апну его на 5к, то есть серединка такая. Ладно, всем, давайте, всем пока. С вами был я, Love. Подписывайтесь, ставьте лайки. Всем пока-пока, друзья.